Да что тут за странные звуки издают эти наушники? Наподобие вот такого пук-пулюк. Я вообще не понимаю, почему AirPods могут издавать какие-то звуки, кроме музыки. Дорогие друзья, даже AirPods Pro 2 могут иногда разряжаться. И если, к примеру, вы слышите характерный короткий звук, я вас хочу обрадовать, что ваши наушники просто садятся. Как же мне тогда решить такую проблему? Ведь я хочу просто слушать музыку, и этот звук мне надоест. Итак, берем тетрадки, ручки и записываем. Для того, чтобы характерный звук пропал в ваших наушниках, вам просто нужно зарядить эти наушники. И тогда они у вас будут работать снова как надо.